Регулировка постороннего шума в переднем приводе грейдера. Опустите скребок и задний рыхлитель грейдера так, чтобы передние и задние колеса грейдера оказались в воздухе. Запустите грейдер и включите передачу переднего или заднего хода. После увеличения газа внимательно прислушайтесь к звуку мотора переднего привода. Если установлено, что имеются посторонние шумы и передняя ось трясется, в настоящее время вы можете использовать следующие методы для регулировки и устранения аномальных шумов. После выключения двигателя используйте соответствующий ключ. Ослабьте контргайки двух клапанов регулятора давления на клапане управления электродвигателем переднего привода. Затем используйте подходящий шестигранный ключ. Поверните регулировочный винт по часовой стрелке, и величина регулировки составит около 180 градусов. Проведите пробную поездку после затяжки контргайки. Если ненормальный звук все еще сохраняется, затем продолжайте регулировать винт по часовой стрелке примерно на 90 градусов. Вносите небольшие изменения таким образом, пока ненормальный шум не исчезнет. Наконец, затяните стопорные гайки двух клапанов регулятора давления.